14-летнюю девочку-подростка, потерявшуюся в тайге, доставили в больницу Красноярска на обследование. Как заявили в региональном Минздраве, внешне никаких повреждений нет. Девочка ни на что не жалуется, контактна, ее состояние оценивают как средне-тяжелое. Сказывается усталость, переутомление, стресс. После 7 суток в тайге ребенок постоянно хочет спать. В прошлый понедельник девочка вместе с мамой в лесу собирала ягоды и пропала. Об исчезновении подростка сообщала ее мать. Следственный комитет возбудил дело по статье «Убийство». Но, к счастью, подростка нашли в воскресенье вечером в 16 километрах от населенного пункта Чиндат. Все это время в тайге девочка питалась ягодами. В поисках участвовали кинологи, спасатели, полицейские и добровольцы. Всего больше 200 человек.